Ребят, всем привет. Всем привет. Мы сегодня с моим сыном, сегодня первый день лета, приехали на работу. Мы здесь будем с ним делать частичную отделку камина, которую мы зимой делали. Будем здесь делать короб и декоративную штукатурку. Вот, ребят, сейчас мы вам покажем. Здесь уже вчера ребята установили вот такие вот интересные, красивые дубовые полочки. Покрыли их маслом. Вот такая красота. Сейчас мы с сыном сделаем вот тут короб с гипсокартона. Его немецкой штукатуркой затянем. И после этого уже будем делать низ. Сейчас мой сын тут будет мне помогать обрезать вот эту вот мягкую ленту, чтобы все было с ней в порядке, чтобы у нас была хорошая штукатурочка. Как вы помните, мы здесь сделали камин, кирпичная футровка из огнеплотного кирпичика. В общем, все получилось четенько, красиво. Все, ребят, оставайтесь с нами, смотрите, что будет. Сынок, нравится тебе с папкой работать? Он, ребят, я его сразу и разбудил утром, он сразу говорит: да, папа, я с тобой поеду. Потому что скоро я поеду в очень интересное место, делать очень интересный объект. А этот объект надо сделать тоже, то что у нас время очень ограничено. Все, с нами. Ребята, где-то сейчас около 11 часов вечера мы с сыном сделали короб. Потом мы поехали на прогулку на теплоходе с детьми. А я уже и приехал, и вот сейчас в 2 слоя вытянул. Чем удобна эта моделирующая штукатурка, что получается, пока вот эту первую сторону заштукатурил, дошел до третьей, то уже первая подсохла, и можно идти уже по второму слою. Завтра я вот эти заусенцы аккуратненько уберу, почищу, и все будет в порядке. И также по первому слою нанес снизу, чтобы ей подсохло и все пылилось. И вот эту сторону тоже почистил. Вот, завтра все это сделаю и аккуратненько закреплю поворотную нашу подвижечку, шибер. Вот. Эта штукатурка ее немецкая. Завтра уже при свете дня я вам и покажу ее лучше. Работаю пока один. Нужно срочно сдать этот им объект, так как у Эдика свои семейные есть и вопросы, которые нужно решать. Все. Все, ребята, мы отчаливаем от пирса, потихоньку будем уже ехать. Все уже кушают чипсики, потихоньку собрались, мы стартуем. Можно уже газовать, смотрите, как быстро. Ух ты! Тебе нравится? Давай! Все, ребят, что мы быстро поехали, наверное, после опаздываем, сейчас мы поедем быстро. Все уже стали распаковывать чипсы, мороженое. Вот, смотрите, сколько у нас там было. Сейчас потихонечку поедем. Помахай тете ручку. Это наша, ребята, такая шоу. Там вот ее рыбаки, видите, ребята, вот рыбу ловят. А это вот старый такой корабль, ракета называется. Раньше был здесь и ресторанчик, а сейчас как бы нет. Даже тети рыбу ловят, видишь, Давид? Да. Девочки. А там тоже сидят. Ребят, утро следующего дня. Сейчас мы посмотрим, как у нас подсохло все. Смотрим. Вроде бы получилось неплохо, нормально. Вот, еще немножечко почистим здесь. И все, вот эти вот из усенц, пока они еще свежие.
уберем, в принципе, и все. Сейчас мы возьмем терочку такую и это сделаем. Все, нам еще останется аккуратненько низ пройти. И все, ребят, оставайтесь с нами. Ребята, мы на сегодня закончили отделку этого красавца рукотворного камина. Штукатурил я на немецкую смесь универсал. Это моделирующая штукатурка. И ее можно и наносить толщину слоя до 7 сантиметров. Вот такой жесткий и интересный мешочек. Немножко расскажу вам про этот камин. Мы его делали где-то зимой. Делали и гильзовку дымохода. Вот он там сам, ребята, и стоит. Там еще поставили тройник. Будет подключаться туда и барбекю. Заштукатурил короб в 2 слоя. Ставил 2 решетки для вентиляции. Это вот для вентиляции внутреннего короба, его пространства. А это вытяжка подключена через гофру. Вот. Также ребята сделали вот такую интересный дубовый портал. Это получается, ребят, такие интересные ветки дерева, само дерево и 2 совы. Покрыто дерево маслом. Сбоку также вот такие стоят интересные панели и щиты. Здесь консоли, которые и поддерживают вот эту такую полочку. Здесь вот сами колонны. Также опорные пятки и справа-слева интересные полочки. Ну и я тоже сделал вот такие, видите, ребят, и консоли здесь уже был и срезан сам и кирпич. Я уже тоже такие нанес и выставил трафареты. Здесь и приклеил гипсокартон, а здесь такую маленькую тоненькую пластину приклеил тоже и по ним аккуратненько вывел этот радиус. Кирпич этот Вандер Санденс, я его сейчас тоже и покрыл лаком, чтобы он был более и насыщенным. Дверца кратки, самая большая. Вот, строители немножко топку эту, ребят, долго топили, что все стены почернели. Заказчица немножко испугалась, или все будет с кирпичами в порядке. Ну, в принципе, только кирпичи немножко сдвинулись и по швам, а так все в порядке. Если бы они были приклеены на какой-то другой шествор, там, с цементной добавкой, то кирпичи просто бы треснули. Вот. Спереди также такой интересный с кирпича подоконничек, маленький дровничек, в принципе, нормальный для объема. Потом все, здесь заложится плитка, здесь подается стяжечка, низ я заштукатурил, ребята тоже. Вот, сейчас вам еще и покажу сам камин издалека. Мне я вчера сын помогал, но я вчера его и отвез домой, так как мы ездили на теплоходе кататься. Сегодня я приехал, немножко я вот поработал. Если кому, ребята, наш ролик понравился, да, кстати, я еще, когда будет и Новый год, или когда уже сами клиенты уже делают полностью и отделку дома, я уже приеду и сниму этот и камин, и интерьер. Если кому наша работа понравилась, ставьте такие красивые лайки, обязательно подписывайтесь на мой канал. Все, ребят, всем пока, до свидания и до новых встреч. Скоро будет интересно. Да, ребята, если кого интересует такой красивый камин, пишите, звоните, мы вам сделаем тоже такой красавец. Вот. Это не обычный камин, рукотворный для души. Любоваться огнем. Все, ребят, всем пока.